били копыта, пели будто. Грип-грап, гроб-груб. Ветром опита, льдом обута, улица скользила. Лошадь на круп грохнулась! И сразу за зевакой зевака штаны, пришедшие кузнецким клешить, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал. Лошадь упала! Упала лошадь! Смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал в вой ему. Подошел и вижу глаза лошадиные. Улица опрокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу, за каплищей каплища по морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска плеща вылилась из меня и расплылась в шелесте. Лошадь, не надо. Лошадь, слушайте. Чего вы думаете, что вы их плоша? Деточка, все мы немножко лошади. Каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая не нуждалась в няньке? Может быть, и мысль ей моя, казалось, пошла? Только лошадь рванулась, встала на ноги, ржанула и пошла! Хвостом помахивала. Рыжий ребенок. Пришла веселая, встала в стойло, и все ей казалось, она жеребенок. И стоило жить, и работать стоило. Трап-трап-трап-трап-трап. Ох, вы мои молодые лошадки! Отлично! Отлично, молодцы! Здорово! Отлично!